А до тебе диване чекає. І ялинка вся стабілена, біли хутком брала, мов на зустрічна з дружками зібрали. І в цей час безмерзні зірка запалала. І зійшли шли та всі в бризбо настало. А з її слідці співає, дулою повз несе, печаль забиває, радість по чистому

ты молишься, Господь ждет тебя. Ты так нежно трепет на перегородке, И впервые починился дитя. Молитва и нежная ладонька В сердце приходит Господь за враги, В сердце насыщенный, в сердце любимый, Небесный случай и вековь. А в небе рождана молитва холида, И в ней наша вера, надея, любовь. Ты стал родным Божьего Сына, До каждого сердца сегодня пришел. А чека догодати, яку дісе господня без э, відвані від дні, по всій дикої хаті наші чекає багато чудес. Тиха ніч, тих не ніч. Ідима, що не спіть, виходять у другій сидить. Дихастина послав боготи, радість дітей мови. Тиха ніч, дихає ніч. Тишится, ныне Христос родился, Мы, госпохиня, для всех нас принесли светло среди нам А по почав ірода подарувати одну Бо хоче, бо хоче, я не став бити, шукає, але сприйнявся, щоб прийти, дістатися, до максими дитини. Ірода ми огненемо, як будемо вертати, а зараз до спішаємо листа царя відати. Я за голоду з собою думаю, придарся. бо й дайся, бо зіслав добрі землю, Бог великий щастя. А я ладався з собою, що те я вам дарую вилом, бо з милом нема добре. Вік двох, виличне свято серце, бо мені істини і вічне сілиця. Причись на діва, бо матір і німо святості осяє на дитя.

любовь вот и радость его встретим. Чем на гораздо аминалы, на знание полного земли, чем души ваши, не сенсалы, кохмания, вера, та надея. Христос рождается! Здравия, благо, благо, благо. <говорить> мы вас благодарим за то, что вы посетили наш концерт. Мы очень старательно готовили. И мы вам желаем добра, счастья, благополучия, чтобы вот эта вот рождественская радость, которая родилась в этот праздник в чтобы она прожила, ну, по крайней мере, до следующего Рождества, не меньше, а тут и на всю нашу жизнь. Спасибо, спасибо. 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 Я просто чтобы... два -а -а. В этом году, видите, 318 детей, сейчас двое были, не пришли, я так более, один, да? Это все дети в успешной школе, чтобы вы знали, потому что раньше выбрали по одному, двух, пять, и так Как бы нам приходилось брать проститутки? Сейчас, за исключением Вани, она чуть постарше все посещают успешную школу. Это, кроме всего прочего, я хочу сказать, что двое мальчиков, два братья, вот со звездой, где его, вот здесь второй братик, они приезжают, папа их привозит каждое воскресенье на три часа а с надеждой. Их привозят сюда на каждую шкупу, на каждую не службу, а именно на каждое занятие. Поэтому в этом году, как никогда, дети очень активны. Они знают, ну как, для них это какой-то мир стимул, что после 4-летнего обучения мы им будем выдавать э, такое, ну как, это как сертификат об укончании школы. Там есть программа. Это не спонтанная программа, то есть у нас нет того, что учат, что хотят. У нас есть программа, разработана, ведутся определенные, скажем, предметы, каждый год они меняются. Ну и таким образом есть и, кроме всего прочего, домашние здания. А кроме всего прочего, перед разумными практиками мы кое-что делаем. Об этом же перемана уже сказать сейчас. Вот так небольшие новочки работы нашей воспитанной школы для вас. Накануне Нового года, мешкового нового года, который празднул штук на зарядку. Поделок, работки, игрушек, новогодних, елочных. Для елочек, которые мы украшали на улице, вы видите, у нас там новые елочки посажены, и они украшены. И это наши елки, которые находятся в церкви. Наши ребята постарались, мы с руками изготовили украшения для этих елочек. Я подойду сейчас, Да, у нас проводился конкурс, чтобы они просто как бы э, украшения, но ребенок, в формы. И мы изготовили, где елочки? фантазия. Да, да. Учитывая... Хотели много, но забыли, потому что некоторые сказали, что будет чуть попозже, хотя мы объявили за три недели до этого, что будет именно 30 числа. Mm -hmm. Я просто вам покажу, что вы имели в какие я Ну, это тоже наверное, или покажем интервью? Хорошо. У нас только что принимали, что это Вот я показываю ее работу. Вот смотрите, знаете, что это? Обычная mm -hmm. лампочка. Это первое, второе. Я так понял, что это диск Наташа не шампунь, да? Или детям катаетские диски с Елочкой. Так, дальше. Володя, Наташа. Наташа вот здесь вот сделано дверь. Шишка сделана. И Кристина. На, она очень много сделала. Знаете, что сделала? Она очень много использовала одноразовую бутылку. Она очень молодец, потому что она борется за число своей плоти. И вот она сделала вот эти все вещи, вот одна из них, вот здесь она работает, из бутылок. Там есть прямо терминарная, она делала была там на улице их можно больше увидеть потому что здесь как бы холодно вот, поставили. И э, таким образом она борется за число, потому что, действительно, очень красивые игрушки из бутылок при помощи стекла,

Мне это понравилось. Говорит, Мария, а что это? я скажу, как она сказала. Это из Башко так перебила. Так и вот сказала. Вот эти какие то изделия из Башко она сделала. потому что так и тебе сказала. старый звонит, как могу ли это То есть это будет нужно условие, надо делать, чтобы эти игрушки когда дождь ветер не разрушает. То есть это было условие. И украшение именно для, для йоги. Потому что то, что принесли, но там э, это уже не очень другое. Это рисунок, да? Рисунок. Они принесли на вопрос, как всегда когда участвуем, мы всегда убываем, что мы должны. То есть в этом году был именно конкурс на лучшие люди. Что Значит, учитель, кого называли честь, Очень независимо, что это были ребята, ученики воскресной школы, которые не подготовили работы на конкурс, то есть они были не заинтересованы. И они с нами подошли, все работы просмотрели, они очень долго выбирали победителя, потому что, наверное, это было сложно, но они победителя выделили. В этом году у нас было одно место, потому что работа была бы участников было не очень много, скажем так, поэтому выбрали одно призовое место. Ребята решили, что призывное место занимает работу, сделанные из бисера, из бисера решила на Она у есть вот так они решили. Я уже... Я Вот, есть подарок. Иди сюда.

Я надеюсь, что в следующем году, когда мы будем проводить в таком или другом виде, другие дети также там участвуют. без спокойно. Сначала мы всех детей поздравим подарками. После этого, если хочешь, фотосессия будет возле и где считаете. Ну, давайте я их поздравлю всех с Рождеством. Дальше, следующий. Давайте все. Следующий. Сюда подходите. Yap, yeah. dubaizh lossi <laughs> tad a Детей. Ну, я вижу, сегодня пришли. с праздником большинства. Праздник, праздник, теперь мы буквально пару минут. В принципе, можете далее. Если больше людей, можете посмотреть. А на хранитель и старайтесь все-таки детей привлекать, потому что видите, я хочу просто сказать буквально одно слово. В этом году, я считал несколько детей, которые стали фактически всех, уже 20 человек будут знать полятовать. Не будут приходить полятовать, дайте я в пятерка, а то члены со стороны. То есть они действительно знают полятки, как оно будет Я рад. То родіти відкритаються, зливаються. Ми всі не стараємося висвітляти не тільки будущее в покоління, але в принципі все хороших, добрих порядків, сім'ї, прищам. Спасибо вам за те, що ви приймаєте участь. Дядькам особою благодатність, хай Бог допомагає, зброю, все знову хоче. Учасней далі. До сьогодні. З праздником! Всі вас